Приветствуем! Это заключительная серия нашего увлекательного рассказа о легенде среди фарфоровых мануфактур Европы XVIII-XIX веков. И это не Майсон, не КПМ, не Дрезден и не Вена. И если вы еще не видели первую, вторую и третью серии, начните, как говорится, с истоков, с зарождения и расцвета удивительной фабрики в Корце. Ссылка в описании. Да, и чтобы не потеряться, не забудьте подписаться. Сегодня мы расскажем о ценах на фарфор этой мануфактуры и покажем прекрасные экземпляры, которые дожили до наших дней. Значительное количество предметов Корецкой фабрики сохранилось благодаря коллекции рода Сангушка, и большую ее часть можно увидеть в музее города Тарнов в Польше. К наиболее ценным предметам относится ваза типа Кантарос. Ваза золота с малиновым крытьем, надглазурная роспись, высота 12 см, диаметр около 15 и ширина 19 см. Ваза типа Кантарос, а по-русски можно сказать канфар. Канфар – это древнегреческий сосуд для питья в форме кубка с двумя вертикальными ручками. Из канфаров пили древнегреческие боги, например, часто изображался с канфаром Дионис. В древнегреческой мифологии бог плодоносящих сил земли, растительности, виноградарства, виноделия. Ваза полусферической формы на круглой ножке, расширяющейся к низу, на плоском круглом основании, с двумя закругленными ручками на оси, выступающей за высоту сосуда. Тулово лиловое, на его фоне с обеих сторон между ушками два белых щита с монограммами Клементины Черторийской и Евстахия Сангушка, соответственно CCS и ES. Внутренняя часть вазы полностью позолочена. Под краем имеется широкий гравированный орнамент в стиле классицизма. Также обе ручки позолочены, ножка с основанием и полоска ниже края на тулове. Продукция фабрики в Корце пользовалась огромным спросом. Еще бы! Вы посмотрите, какая красота! И в наши дни выглядит изысканно. Какие нежные сочетания цветов, как эффектно оттенки розового и пурпура оттеняются голубым и золотом. А какие формы! А вы бы хотели пить чай, кофе из такой посуды? А это молочник. И снова это чудесная ручка. Вот ведь фантазия у художника. Не просто ручка, а с волшебством. Кто это? Птица? Рыба? А эта роскошная царственная пара вся блестит и сияет золотом. И опять эта изумительная ручка, опять голова то ли сказочной рыбы, то ли птицы. А может, это ящерица? А кого видите вы? Из патриотических соображений шляхта, польские дворяне, хотела использовать в повседневной жизни посуду Корецкой фабрики. Они заказывали сервизы с монограммами. Вот молочник высотой 13 см и шириной 13 см. И чайник высотой 16,2 см, шириной 31,5 см. Оба 1828 года. Чайная пара, видимо, влияние вкусов российских клиентов, которые, как известно, всегда очень любили пить чай, чашка уже другой формы. Это около 1830 года. Фабрика производила также чернильницы и так называемые песочницы. Для подсушивания чернил использовался мелкозернистый песок, которым и посыпали написанное вот из такой песочницы. Именно после краха Январского восстания
В 1863-64 годах корецкий фарфор стал синонимом польского дома. Тоска по старому польскому образу жизни росла. Его хотели иметь все, а производство корецкого фарфора было небольшим. Это привело к тому, что европейские фабрики начали массово производить, чтобы вы думали, подделки. В том числе их производили в Чехии, в России и даже в Париже. Причем это был уже в XIX веке. Так что будьте бдительны, подделывают не только майсонский фарфор. Иногда даже на выставках в престижных музеях демонстрируются, вольно или невольно, подделки из семейных коллекций. Вот пример кофейного сервиза тет-а-тет, который считается подделкой корецкого фарфора. Стоит отметить, что даже такие подделки стоят дорого, и они тоже из XIX века. Вот и насчет этой вазы эксперты не уверены, была ли она изготовлена именно на фабрике в Корце. Ваза роскошная. Мы просто не могли ее не показать. Фарфор, надглазурная роспись, золочение, высота 33,5 см, основание 9,5 на 9,5 см. Ваза-амфора яйцевидной формы на профилированной круглой ножке, стоящая на квадратном основании с росписью, имитирующей мрамор. Шея у вазы стройная, слегка расширенная, заканчивается широко завернутым воротником. Белые края. На оси сосуда расположены две высокоповоротные ручки с художественным орнаментом в стиле ампир, заканчивающиеся бараньими головами. Вся позолочена. С одной стороны прямоугольная миниатюра, изображающая разноцветный пейзаж с большим домом. Возможно, это мельница, стоящим среди деревьев у реки. На переднем плане пара крестьян с собакой и женщина, стирающая белье в реке. Затем двое мужчин в каноэ. На другой стороне вазы изображена ваза с цветами на золотом фоне, окруженном гирляндами. Белые рельефы на ручках. Фарфор фабрики в Корце уже очень давно стал желанным для коллекционеров. Посмотрите, в самом начале XX века проводили выставки коллекций. Фарфоровые изделия фабрики в Корце из коллекции Станислава Урсина-Русецкого. Рисунок для публикации «Польская керамика», собранная Домиником Витке-Ежевским. Рисунок Владислав Штольцман, 1911 год. Хранится в Национальном музее в Варшаве. Почему рисунок, а не фото, спросите вы? Да потому что это 1911 год. Фото, тем более цветное, не было широко распространено. Нам сейчас кажется это дикостью, непривычно, а прошло всего лишь чуть более 100 лет. Кстати, такой подсвечник сохранился до наших дней. Можно им полюбоваться в музее в Кракове. А вот и подобные вазы с открытки. Но вообще-то это не вазы, а бутылочные передачи. Помните, мы о них рассказывали в первой серии нашего сериала о корецкой фабрике? По бокам видим хваты, маскароны в виде голов баранов. Легендарному корецкому фарфору в 1980-е годы посвящали марки. Узнаете? Мы уже видели эти предметы. В 2010-х годах вышла монография Анны Шкурлат «Мануфактура фарфора и фаянса в Корце». Монография была профинансирована фондом, основанным коллекционером Терезой Цаакян. Годы жизни 1915-2007.
Кстати, Тереза Саакян пожертвовала музею в Королевском замке в Варшаве, среди прочего, лучшую в мире коллекцию из нескольких сотен кавказских ковров. Научная монография о деятельности самой известной польской фабрики фаянса и фарфора в Корце выпущена на польском и английском языках. В монографии представлена презентация корецкого фарфора с выставок из частных и музейных коллекций с конца XIX века. По мнению эксперта, во всем мире сохранилось всего лишь около 2200 предметов корецкого фарфора. Но мы верим, существует вероятность, что где-то в загашниках еще хранятся прекрасные образцы фарфора, изготовленные на этой легендарной фабрике. Хотите получше рассмотреть Мока-Пару с обложки? Вот она. Это 1815-1820 годы. Роскошное сочетание глубокого зеленого цвета в золотом обрамлении. Как будто солнце тронуло своими лучами виноградную лозу и листики. И опять незабываемая удивительная ручка. А здесь кто? Может, это морской конек? И какие причудливые извилистые линии. И лапы льва, на которых стоит чашка. Предметы, произведенные фабрикой фарфора в Корце, хранятся в польских музеях. Вот это музей в городе Тарнус. Есть коллекция корецкого фарфора и во Львове. Даже Эрмитаж владеет 10 экспонатами. Среди них, например, чашка с блюдцем. На чашке портрет императора Александра I. На блюдце надпись по-французски: Александр I – защитник искусств. Роспись надглазурная, монохромная и позолота. А это сахарница с крышкой, расписанная цветами и монограммой G, первая четверть XIX века. Тарелка с ажурным бортом, с пурпурными незабудками и розой в центре. Конец XVIII века, надглазурная роспись. Корецкий фарфор в Эрмитаже входит в коллекцию фарфор частных заводов России. Но надо сказать точнее. Корецкий фарфор – фарфор с польской душой. Немногие музеи по всему миру могут похвастаться предметами, произведенными фабрикой фарфора в Корце. Вот это овальное блюдо в Национальном музее в Стокгольме. Это все прекрасно, скажете вы, но это все в музеях. А можно ли найти на антикварном рынке корецкий фарфор? Можно, но появляется он крайне редко и стоит недешево. Если вам улыбнется удача, и вы вдруг увидите на барахолке или в антикварном магазине предмет, созданный на корецкой мануфактуре, дайте нам знать. Нам это очень интересно. Аукционные дома с мировой славой продают фарфор, изготовленный на фабрике в Корце. Вот, например, аукцион Кристис. Парные корецкие фарфоровые вазы с двумя ручками. Около 1820 года. Красное клеймо ока провидения, оттиск в тесте, цифры. Предварительная оценка аукционного дома 1000–1500 фунтов стерлингов. Продано за 4000 фунтов стерлингов. И это в феврале 2016 года. Да, это было еще в сладкие допандемийные годы. С тех пор цены на антикварные вещи выросли в разы. Кристис отмечает, что корецкий фарфор появляется на международных рынках очень редко. Немножко чаще, это значит раз в несколько лет, можно натолкнуться на корецкий фарфор в Польше, но не на блошиных рынках.
Нет. Корецкий фарфор иногда продают аукционные дома. Редко-редко антикварные лавки. И крайне-крайне редко его продают коллекционеры. Вот такая мокка-пара была продана в 2019 году за 4300 евро. Чашка с блюдцем, произведенная на первой польской фабрике в Корце на Волыни. Чашка и блюдце из фарфора, сервиз расписан в технике монохромной живописи. Называется камайо в лиловых тонах. На чашке изображены овцы, отдыхающие на фоне руин замка. На тарелке пастух в окружении животных. Камайо – это техника, в которой используется 2 или 3 оттенка одного цвета, кроме серого, для создания монохроматического изображения без учета локального или реалистичного цвета. Когда изображение монохромно отображается в сером цвете, оно называется, это вы помните, гризаль. Края чашки и блюдца декорированы золотой каймой. Высота 6,2 см, диаметр блюдца 12,5 см, высота 2,6 см. Состояние очень хорошее, без трещин и других повреждений. Клеймо «Корец. Око провидения». Такое клеймо использовалось в 1790-1832 годах. Недавно выставлялась пара «Чашка с блюдцем», украшенная пейзажем с изображением замковых построек. Блюдце и чашка украшены золотом и расписным орнаментом из ракушек. Высота чашки 6 см, диаметр блюдца 12,5 см. Состояние очень хорошее, без трещин и других повреждений. Клеймо «Корец. Око провидения». Клеймо такое использовалось в 1790-1832 годах. Начальная цена лота 4200 евро. Конечную цену продажи аукционный дом не сообщает. Тайна. Помните, как на аукционе от антикварного дома из Риги, который продавал много фарфора Кузнецова, Гарднера и братьев Корниловых? Если еще не видели, ссылочку оставим в описании. Приглашаем посмотреть очень интересные лоты на этом аукционе представлены. Вот и закончилось наше путешествие в 18-19 век вместе с легендарным корецким фарфором. Вам понравилось? Поддержите нашу исследовательскую работу подпиской. А о какой фарфоровой мануфактуре вам бы хотелось еще узнать? Спасибо за поддержку, за комментарии, за лайки, за подписку. И до новых встреч! Пока!